Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні у нас ювілейна передача тисячна. За 21 рік роботи телеканалу Житомир було 999 передач, були інші назви, але була та сама передача позиція, і от сьогодні тисячна. Передачі були різні, були цікаві, я так думаю. Не такі цікаві були і просто не цікаві. Але все-таки сьогодні у нас ювілей. Коли я думав, що ж запропонувати вам на наш ювілей, на, у ювілейній передачі, ну, подумав так, політика, вже ми всі ситі, мабуть, нею отак вже. Якісь побутові, економічні, соціальні інші проблеми, ну і так ми під цими проблемами, просто ми ними майже роздавлені. Я вирішив, що є привід у ювілейній передачі поговорити про духовне, про вічне. І така нагода є. Сьогодні в нашій студії сама Світлана Смірнова. Я скажу так, відома. ну, Хотів казати знаменита, але, думаю, трошки можливо перебільшення. Але якщо серйозно, то дійсно відома, дуже відома і дуже талановита, просто дуже талановита поетеса, композитор, виконавиця власних пісень Світлана Смірнова з гітарою. Вона і співачка, і співає у церковному хорі. Ми сьогодні поговоримо про те. Пані Світлано, як допомогти нашій душі? От у одній з ваших пісень такі слова і мені дуже подобаються російською мовою. Як удержатися в бізумному суєтному мірі? Да. У вас є свій рецепт, тому що я скільки вас знаю. Вы всегда усмехнены, но ну, хіба что, когда в церковном хоре свято Анастасийского Женочного монастыря вы спеваете, когда я вижу, когда у вас такое задуманное обличие, когда песня такая духовная, серьезная. Но у вас есть своя формула счастья, своя формула духовности. В чем она полягає? Как бы вы ее назвали? Ну, конечно же, хочется всех поприветствовать. Мне очень приятно, и такая для меня это большая честь, присутствовать на юбилейной передаче, правда. Вот, со стороны немножко сложно слышать о себе там, что известно или что-то. Мне кажется, знаете, если Господь дает талант, его нельзя внутри прятать, потому что ты будешь перед Богом отвечать за это. Если Господь дает, мне... Э, кому э, богато дано, с э, того э, богато испытает. Да, Библии, точно. Сказано. Поэтому и хочется реализовывать его. И вот... Э, советы очень сложно тоже давать. Я еще не так много прожила в этой жизни и не так много видела, как другие, чтобы, допустим, советовать кому-то. Своим опытом поделиться, конечно, могу. И, наверное, вот Одно из рецептов счастья, когда ты отдаешь то, что тебе Господь когда-то дал, заложил в тебя. И вот, наверное, вот такая реализация этого таланта, она действительно приносит внутреннее такое умиротворение. Нельзя сказать здесь, что это удовольствие какое-то, потому что удовольствие — это что-то больше такое от еды, наверное, в человеке. Вот. Или от праздного времяпрепровождения мы получаем серьезное удовольствие. Но то, что ты улыбнешься другому человеку, тебе в ответ он улыбнется. То, что ты кому-то споешь Песни, песню, утешишь его этим. То, что ты просто вот поучаствуешь в жизни другого человека, неважно, ну, тут можно даже не советом порой, вниманием к нему. Вот это вот внутри тебя дает мир покой такой, помогает бороться с сложностями, с трудностями, потому что понятно, что у каждого человека есть на пути, а не жизненном. Но когда ты смотришь, что у других их гораздо больше, ты думаешь, слава богу, что ты так еще живешь, и грех жаловаться на жизнь. Я дякую вам за то, что вы прекрасили э, своей присутностью уже нашу передачу. И я очень люблю вашу песню про э, как удержаться да. в этом суетном, Сейчас я, ее суетном мире. я дуже просив би вас выполнить эту песню. прям будет, наверное, нашей передачи. Да. Люди кружатся безудержно в суетном мире. В поисках вечного счастья на жизненном пике. Порой за такой суетой бесконечной, Мы забываем подумать о главном о вечном, И, просыпаясь, бежим, словно зомби по кругу. Деньги, амбиции, слава и зависть друг другу, взлеты падения и начинаем со старых близких друзей даже совесть поставив на карту. Люди, мы же все-таки люди, пусть это слово никто не забудет. Мы ведь не заводные машины, мы просто женщины, просто мужчины. Грязь на дорогах меняется грязью экранной. Водкою лечим привычно душевные раны. Дождь за окном, как всегда, нас настроит на скуку. И не звоним мы опять месяцами друг другу. Жизнь свою часто за то, что пустая, ругает. Вроде имеем семью, но с детьми не играем. Так вот в тоске и унынии тянутся годы. Все для людей, только люди не знают свободы. Люди, мы же все-таки люди. Пусть это слово никто не забудет. Незаводные машины Мы просто женщины, просто мужчины Люди кружатся безудержно в суетном мире Кто-то мечтает о лоре, а кто-то о лире Пусть все мечты ваши будут совсем не напрасны мудрые, но а помыслы чистые и ясны. Сколько у вас писаний своих авторских уже есть? Так, на один раз, да, решила, думаю, ну вот буду номерочки писать напротив каждой песни. Но ну так вот сейчас последний гляну. То, что по крайней мере в тетрадку записала, Многое рождается на бумажке остается и как-то вот Пропадает, наверное, оно неважное. А вот сейчас скажу. Наверное, песень 80. У меня сегодня тоже юбилейная О, такая правильно. получается подвийный, подведение под, итогов. Подвийный юбилей. У вас да. есть сборник, так, свой поэтичный сборник, да. И я... Когда мы ее побачим? Ну, во-первых, пользуясь возможностью, хочу поблагодарить всех, кто помог мне сделать этот сборник. Это наших библиотекарей и Наташу Журавскую, библиотекаря читального зала детской областной библиотеки для детей. Огромнейшее ей спасибо, то, что она все-таки меня организовала и настояла на том, чтобы я ей дала свои тексты, чтобы она там их обработала, и к дню рождения моему получился этот сборник. Вот. Ну, так вышло, что я сегодня его с собой не взяла, дала девочке почитать. Он пока в одном экземпляре. Это первая проба. Такая. Давайте мы, Светлана, я пропоную, хай будет презентация вашего сборника на областном телебачении. Очень приятно. Еще до Правда? Нового года, чтобы перед Новым годом мы так подарували людям хорошую песню, хороший настрой. До какая ваша песня улюблена? Чи, Моя? Які, Есть можливо, любимая? Моя? Есть любимая песня. Uh, ну, я ее так в кавычках беру, называю «Богач-бедняк». Это такая песня-притча, мне очень сложно к ней придумать Это название. Это актуальная тема дуже сегодня. Ну да. Ну, знаете как, люди бедные бывают счастливые, а, а люди богатые тоже что для вас несчастные. богатство? Вот перед песней. Богатство. Кто с вашей точки зрения? кто богатый, а кто бедный, это кто богатый и тот, у кого гроши, и, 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 и он не знает, что с ними делать, и кто бедный, и тот, кто не имеет грошей, или какие-то другие мерила богатства угу. и бедности, вот, ну, с вашей точки зрения. Поскольку у нас такой вот мир сейчас стал, что мы измеряем все деньгами, почему-то вот принято считать, что человек богатый, это значит, он богатый денежно, что он действительно не знает такого то вот недостатка в чем-то, он пошел себе, распоряжается своими деньгами, как хочет, и, вот и живет себе так. Но вот где-то я прочитала, Э, не помню, вот в каку, в какой литературе, в каком источнике, что не бывает такого, чтобы было и здоровье, и богатство, и в семье вот такое душевное спокойствие, э, что в семье будет все хорошо, мир и лад. Вот с чего-то одного никогда не хватает. И если ты богатый и здоровый, возможно в личной жизни будут какие-то проблемы, Господь где-то будет немножко не давать, чтобы человек мог исправиться, чтобы он в течение жизни он как-то совершенствовался, он менялся в лучшую сторону. Если не будет, может денег не будет, но эти люди могут быть и здоровыми, и счастливыми друг с другом, допустим, в семье. Либо наоборот. В общем, выбирайте, вот чего вы хотели я, бы, и, чтобы я, не доставало. Я все звучат мы у, у да, форме. Послушайте. <laughs> Ну, наверное, вот как раз тут об этом. <laughs> мне говорил один бедняк, все упрекая Бога, За что со мной он строго так, нужно ведь мне немного. Но позабыл глупец что верст за сотен где-то мама и старый отец От сына ждут привета. Мне говорил один богач, всем недоволенный вечно, Сколько терпеть мне неудач бесконечно. Ну, кто тебе сказал, что счастье лишь в богатстве? Ты бы его искал лучше в любви и братстве. Мне говорил о поэт, что он в любви несчастен, что одинок на склоне лет, хоть был женат не раз он. Что ж, по делам тебе вспомни былые думы, как ты давал обед верности деве юной. Мне говорил о на чудах, присевший у порога. Вот золотаю свой башмак и вновь пущусь в дорогу. Он не кривил душой и не судил он строго жизнью своей простой. К Богу искал дорогу. Мне говорил один мудрец. Он повидал немало Каждый заслужит свой конец Тем, как он жил сначала Чтоб избежать проблем Правило есть простое Нужно стараться всем Ум подружить с душою Нужно стараться всем Ум подружить с душою Я думаю, яка потужна на таланти наша земля, і який потужний цей шар духовного гумусу. Що не робиться, що не робилося в світі, в державі, а воно вперто, воно безсмертне. Воно дійсно безсмертне, все одно не дає себе знищити, це духовне. А як до вас приходять пісні? От, взагалі це загадка таланту, загадка пісенності, загадка? Поета, композитора, як воно приходить, uh -huh. але і всі випитують: ну як воно? Yeah. Ніби там якісь такі рецепт, ніж там хтось зенькнуло, і воно прийшло. Uh -huh. і, от чи може якісь є такі стимули, якісь такі ознаки, що воно йде, воно надходить. Як воно на вас надходить, находить? Я от теж аналізувала, аналізувала і читала многих людей відомих, інтерв'ю, допустимо, письма до речі, а хто вам спрашивает? подобається із цих звісних, цих відомих людей? Із ну там, я так что чувствую, что мабуть, скажем, мы Цветаева, Ахматова такие а, да. классики, классики нравятся, читать, иногда перечитываешь, что-то каждый раз для себя интересное и полезное подчеркиваешь. Якщо читаєте тих, ты, кто ну. вам подобается, у вас есть такой импульс до творчества, вот, то ну, есть да, такой я... поштук поштовх аккумулятор, чи... Ну да. Э, вот э, недавно я читала Саши Черного дневники Фокс, собаки Фокса. И так смеялась, и мне так что-то захотелось все она написать, но в итоге родилась песня о школе. Вот не знаю почему, но я, видимо, в детство как-то вот ушла. Но знаете, вот э есть такие песни и бывают такие стихотворения, что ты просто вот посреди ночи можешь встать, и как будто вот действительно, как будто тебе диктует кто-то, что вот надо писать, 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 и пишется очень легко. И рифма как-то, ты не задумываешься о том, чтобы срифмовать что-то, оно просто вот ложится на товарищ, очень известный поэт, сказал, ну, он так сказал жартума, каже, але в этом есть доля істини э, истины, каже, Бог поднимает, каже, вставай, дорогенький, ты имеешь таланты, отработай. И начинает мало не диктовать ему там, чи ноты, чи слова. Тобто, это кажется да. средну, Потому что бывает, что вот я перечитываю свои тексты, я не могу сказать, что я такая прям вот прям поэтесса, я никогда этому специально не училась. И не, нельзя сказать, что я такая прям грамотная, ни на филфаке, нигде я не занималась, не училась. Оно просто, видимо, вот как дается тебе, и ты пишешь. А пробовала раз писать, думаю, ну напишу на заказ какую-нибудь песню, а продам, да и денег заработаю. Что вы думаете, такая ерунда получается? Или бессмыслица какая-то, или такая глупость несуразная. И в итоге не слушается, и оно просто куда-то вот что не нужно а еще знаете как бывает вот <coughs> у человека какое-то событие и хочется сделать ему приятное вот тогда поздравления кстати мои все вот такие первые рифмовые строчки так это были, были поздравления mm -hmm. да вот хочется сделать полезно, приятное что-то чтобы человеку так А як ви прийшли до от, церковного хору? Я вибачте, це таке інтимна, безумовно, інтимна справа. Але просто я слухав багато церковних хорів. Я вам скажу, що е, е, от я слухав хор е, болгарських монахів. Хор болгарських монахів мене потряс, я досі, вже роки пройшло 15, я досі пам'ятаю, як е, він звучав. Я, е, і з тих пір я не чув подібних хорів, е, крім е, жіночого монастиря, де ви співаєте. От, е, я коли туди заходжу, я боюсь на, на хор дивитися, тому що щось стається зі мною, розумієте? Від пісні цієї. От, як би прийшли до духовної пісні саме? Да, ну, конечно, во-первых, благодаря родителям, потому что мама в свое время все-таки она меня привела в церковь. Ну как, вот помогла мне воцерковиться, скажем, да, вот если верующие люди, они поймут, что это такое. То есть можно быть крещеным, можно называть себя православным, но не участвуя в церковной жизни, ты до конца не сможешь приобщиться, не сможешь стать христианином, вот. По ну, сути, так, тепер, очевидно, діє більшість людей, тому що ходять, там щось б'ють поклони і хрестяться, і нібито. Але це все, по-моєму, показне, тому що насправді серед них цих людей, ну, на жаль, істинних віруючих, ну, глибокі може... віруючих одиниці. Це все, на жаль, ну, да. все-таки більше показова, так, фасад цієї, нібито віри. От, ну, фасад. знаєте, Хочеться сподіватися, що все-таки, от, як з тренування. Ти тренуєшся, тренуєшся тут раз і виграв чемпіонат. І здесь теж, може, ти ходиш ізначально це показуха, показуха, а вдруг раз Господь. все-таки просветит этого человека, и он, правда, станет креститься не понарошке. Вот, а... Пела я еще и в России, когда жила, меня так девочки пригласили, я как раз была беременная первой дочкой. Да, да, Дэ, Это в Лу... город Луга под Санкт-Петербургом, недалеко. Из города Луга Петербургского Русского округа. Почему так все знают? Да, по стихам Пушкина. Хотя этот городок неплохой был. Ну, вечная проблема дороги и грязь, как Пушкин тогда писал про него, что захудалый городок. Так оно немножко есть. Но тем не менее, вот церкви там такие замечательные старинные, и мне просто повезло, что люди, которые меня тогда окружали, вот они привели именно в церковный хор. Вот. А и до этого еще был момент, когда я училась в университете в Питере. Мой, получается, он был вообще завкафедрой. Вот. И он как-то вдруг сказал Света пойдем вот у меня сын там пойдет в хоре там-то там-то в такой-то церкви вот может быть ты вместе Серафимовское кладбище кстати очень там батюшка такой известный был отец Василий он считался таким большим духовником и хорошим мудрым священником и вот мне тогда посчастливилось там попеть в этой церкви и такое ощущение непередаваемое тоже вот от этого места и видимо была внутренняя потребность всегда а когда сюда приехали, знаете, как на новом месте тяжело куда-то прийти и сказать, а можно я у вас тут буду петь, вот хочется, всегда присматриваешься вначале, потом дети, рождение детей, ты же их не можешь бросить опять же и пойти петь. Сколько Невозможно у вас? было, трое, да. Три девочки. И вот когда уже девчонки стали чуть постарше, была младшая Аленка, но они могли присматривать за ней. У меня матушка Михаила, настоятельница монастыря нашего, она так как-то пригласила, ну, давай попоешь. А мне было уже и не, нельзя отказывать. Что у вас вы? из духовных писаний такое есть, что вы могли все сегодня заспевать для наших глядачей да, у нашей ювелайной передачи? Ага. Вот, кстати, недавно как раз был праздник День стратегии Михаила. Я уже тут про матушку Михаила упомянула. У меня есть две очень интересные песни. Одна про Архангела Михаила, а вторая про матушку Рафаила, основательницу нашего монастыря. Тоже, конечно, хотелось исполнить. Архангел Михаил, крылатый покровитель, Господь тебе вменил над ангелами стать, с мечом от темных сил, От бесов, избавителей нам к Богу помоги дорогу отыскать. Архангел Михаил, заступник наш небесный, От бед печали ты своим крылом укрой. Чтоб нам хватило сил исполнить жизнь и песеню, Чтоб с верой совершать свой путь земной, Чтоб с верой совершать свой путь земной. Мы можем выбирать, какой идти дорогой. А коль ошиблись, то свои проступки скрыть. Но бойтесь вы гнев праведного Бога, Архангела его не стоит зря сердить. Архангел Михаил, заступник наш небесный, От бед печали ты своим крылом укрой. Чтоб нам хватило сил исполнить жизнь и песеню, Чтоб с верой совершать свой путь земной, Чтоб с верой совершать свой путь земной. И все же я свою дорогу выбирая, Готова понести любой от Бога крест. Пред образом стою, молитву совершая, И слышу, как поет хор ангелов с небес. Архангел Михаил, заступник наш небесный, От бед печали ты своим крылом укрой. Чтоб нам хватило сил исполнить жизнь и песеню, Чтоб с верой совершать свой путь земной, Чтоб с верой совершать свой путь земной. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ювілейна передача, і її прикрашає сьогодні сама Світлана Смірнова. Ви чули сьогодні просто шедеври у її виконанні. Пані Світлано, одна знаменита виконавиця власних пісень, ви знаєте, про кого піде мова, має пісню, в ній такі слова Под'їжджає в Загорськ, розумієш, невольно, що осінь і так далі. І що життя не зовсім удалася. Така печальна пісня, духовна пісня. Ну, вам немає потреби говорити, що життя не вдалося, тому що у вас три донечки, ви взагалі багатюща людина, багатюща жінка, мати такий талант, таку сім'ю трьох дівчат, то взагалі шикарно. От. Але коли я чую від багатьох людей, що життя не вдалося, і коли сьогодні дивишся, та навіть біля монастиря жіночу там сидять. От люди, які просять милостинів, коли чуєш сповіді на вулиці, то публічні mm -hmm. сповіді людей, що от важко, що от не вдалося. От, то е, я думаю, що можливо таки є е, потреба надіятися, все ще може змінитися, і ще невідомо, як воно повернеться. Правда, mm -hmm. взагалі, що ми порадили, ми маємо ще чотири хвилинки mm -hmm. до завершення передачі, mm -hmm. навіть три вже мені mm -hmm. показують е, людям, які от Просто задавлені чи напівроздавлені життям, проблемами, суєтою, всім тим, про що ви співали сьогодні? А душа молиться, проситься, як ці душі допомогти, що ви порадили? Можливо, піснею, якщо можна. Ну, вы знаете, есть очень хорошее произведение Полианна, и там девочка-героиня это произведение, она говорила, что она настраивала людей на лучшее, она учила их видеть во всем только хорошее. То есть, наверное, мне сложно дать совет, я тоже не всегда следую порой тем советам, которые пытаешься кому-то дать или даешь действительно, но... Вот это найти хорошее в любом. Значит, если ты в таком состоянии сейчас, может, Господь тебя от чего-то более страшного уберег. Да, потерял ты близкого человека, но у тебя еще есть какой-то период надежда, и в течение жизни ты еще можешь молиться за него, и можешь и себя, естественно, не погубить. Или если наоборот, Дети там не слушаются, э, вообще в жизни там плохо, денег мало, но опять же, ну ты же живешь, у тебя есть руки, ноги, а у кого-то этого нету. И есть люди более вот в более тяжелом состоянии. А еще вот просто, когда ты помогаешь кому-то, тебе вот легче становится, наверное, вот так вот. Даже даже детям своим. Так, ну мы думавались про презентацию вашей, вашего альбома музычного на областном телебачении. Хорошо, Я дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. І нагадаю нашим дитячам, це Світлана Смірнова. Слухайте її пісні на все добре. Оперативно, актуально, достовірно. Усі новини життя регіону у будь-який час на нашому сайті.